Добрый день, виноградари, любители сладкой ягоды. Сегодня мы в ягоде Анатолия Васильевича, город Каменка, Черкасской области. Сегодня 31 серпня. Я хочу вам показать одну гибридную форму. но Я не знаю название ее. И прошу вас, может, вы кто-то узнает ее. И скажите мне, вот это такие ягодки. Вот они. Вот одну ягодку я зервал. И сейчас мы рассмотрим ее. И вот она. Смотрите. Спичечный коробок. И мякоть вот я разломал. Она дуже такая мясистая. Дуже мясистая. Сочная. И гармоничный вкус. Она очень приятный. И я и косточка еще зеленковата, то есть я думаю, что она наберет свои вкусовые качества лучше. Пожалуйста, если можете, подскажите мне, что это за, за сорт гибридной формы, что это за название. И вот я листья покажу сейчас. Вот они листочки. Тут град побил, вот молодые листочки, вот старые листочки. Пожалуйста, буду дуже вам рады. Спасибо вам за внимание парного дня и мирного неба. До встречи.